Привет, дорогие друзья, с вами снова я Ховикс, и сегодня мы поиграем в хоррорец шизофрения. Ну, тут, короче, типа, у главного героя, ну, шизофрения, вроде бы все понятно. Ну, и так, предупреждаю, у меня прошлый микро сломался, тот, который был, ну, впервые появился на вот этом видео, ну, на последнее его видео, это было вот это. Этот микрофон вы больше не встретите, он окончательно сломался. Сижу на микрофоне, которое было вот этих вот видео. Погнали. Sir? Sir? Мгм. Пока что переводить не Excuse me, буду, sir? думаю, так все понятно. Ой, а вот чуть-чуть лагает. So there are treatments, solutions to live with it. Э, People can live with it. It is not a disadvantage, but a chance, a power. Потом Sorry, переведу. but it must have been 5 minutes since I stopped listening. Can you repeat, please? Schizophrenia. Ну, What do you mean? It is a mental illness. You can live with it. There are some symptoms: hallucinations, delusions, insomnia, lack of motivation. But Don't worry. There are treatments. The medical industry did good work. You should thank Mr. Atman for his work, because now, schizophrenics people don't suffer and can live normally. are you sure? Of course, every patient's mental health I treat improve with time and with the right treatment. я пока что Honestly, читаю, и pills потом should be вам perfect скажу, for you. о It's чем the тут речь best была. treatment. Okay, thank you, sir. Don't be afraid of the dark because it leads to the light. Atman said that, and he is right. You will be okay. Так, тут, в принципе, говорилось о том, что что-то у него там что-то болел, и у него, короче, нашли шизофрению, и он такой, типа, это страшно, ему сказали, что это, типа, норм, а он такой, ну, не уверен, короче. Часы. Ой, ороро. Я звук потише сделаю. Это очень странно, очень... The insomnia is now familiar. Инсомния, это вроде бессонница, сейчас... At the door is now in its place. Знакомая. Ну, короче, да Talking about these bastards. чё так громко? Ох ты, ёшки-матрёшки, я сделаю пониже графику. Так, мы живем в каком-то доме. У меня тут есть какое-то будто бы окно, а будто бы какой-то шкаф. Давайте, вот я по-быстренькому осмотрюсь прям. Так, тут какая-то кровать. Тут какая-то дверь. Так, Ой. Ой, This bastard fades away. I ага. need something to drink. I need rest. I need silence. Закрой. Страшненько. То есть он, короче, получается, болен, ну, такой болезнью. Еще идет пивасик пить. Понятно. О. Что, он безрукий, что ли? Магия в них Хогвартса. Так. Вообще он говорил то, что хочет тишины, отдыха. Короче, вообще спиться решил в честь своей болезни. Silence. Вот такой, типа, да, тишина. I slept so well that I forgot about these bastards. Ага, он уже 2 бутылки. Что у нас с окном? Ладно. Так, пописать. Он вообще все, короче, весь пивас съел. Короче говоря, мы просто летающая сфера. И никакого человека из себя не представляем. Очень странно. Что случилось с нашим домом? Длиннее стал. Why is this so long? Он даже он это заметил. Так. Отстань. Ой. Шо? Where are you? Чё я быстро хожу? Что за хрень? Погоня сейчас будет какая-то? Так, идем. Что это? Ап. Давай, мне все равно на правила. Нет, мне все равно, меня заставляют. Ап. Окей, нам нужно вверх, нас заставляют идти сюда. Сюда. Туалет пописать сейчас сможем. Не, пописать нельзя? Почему? Ой. Куда? Куда мы попали? 1962 год. Не, квартирка выглядит, конечно, круто у него для тех. Так. Ё-моё, погромче сделал, называется. I
all. Короче, он жал там что-то всю ночь. А мы в машине едем? Ага. Ну, по сути, едем, да, на машине. Он там что-то, ну... The ой. sun rose, and I understood that I would never. 1987. Типа он пойдет охранником устроиться, ему, короче, башку откусит. Так, пол из ФНАФа. Кажись, я угадал. Еще и дверь так открывается по-странному. Что это такое? Коврик. Я что, тут жил? Так, оп. О, пописать наконец-то могу. Так, кровать теперь далеко. Кухня теперь странная. Вот, я дома. Только все как-то представилось. Только кошмар, только кошмар. Говоришь, что типа это кошмар, все нормально. Тут часики. Так попьем водички. Акт 2. И кто-то открыл дверь. У меня, короче, я там, где раньше жил, есть такие общие балконы, там также двери открывались. Опять к нам кто-то стучится. Ну, возможно, это не его болезнь, возможно, это он просто налоги не заплатил. Наша хата потихоньку превращается в хату Гренни, и у меня просадки. Из-за всех этих просто Ctrl-C, Ctrl-V текстурок. Короче, он спился в край. Если бы он хотя бы принимал таблеточки, он бы еще как-то мог жить. Ну, кстати, пока что все видно нормально. Так, сейчас какой-то говнюк придет к нам. Не. А, мы его пускать не хотим. А! Куда? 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 Нет! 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 Ай, блин. Дверь у нас оглушили. Ага, опять это дата. Он же реально должен писать, типа... Я там сейчас такое напишу. Так, Why are you crying, you piece of shit? ага. О. Давай, пиши. Stop crying. То есть мы так должны. Escape. Escape the house. Мне же ничего не будет за это. Так. А! За что? А. Дорогой учитель, я хочу поделиться с вами секретом. Мой батя сказал мне, что... Я сейчас вам расскажу, что тут. У главного героя, кажется, умерла мама, а батя его, короче, тапает по нему. Прям тап-тап-тап, и что он, короче, каждую ночь плачет из-за этого. Ну, короче, нагружают его сильно. Так, 87-й год. Идем. Ага, тут... Этот бастард. Напряженный момент. Акт 3. Куда бы... Я думал, мы этого застрелить пойдем, вот этого бастарда. Contacted by your son's teacher. She's concerned about some bruises on his arms and a letter he wrote. I see. I knew this day would come. I want to, sir. I deserve to die. Sir? Sir! Капец. Мы играли за отца? А, получается, мы играли сейчас за батю вот этого чела. А именно у бати, короче, шизофрения была. О. You bastard. Не, мы, короче, сами теперь. Все, Doom начинается. Ой. О, бастард. You know how I suffered to find you. Every day you were here. Every Мгм. day you knocked on my door. You bastard. I'm gonna live without you. I'm gonna be free. Да. Ну, короче, какой-то бастард, который каждый день... You bastard. This bastard. А теперь мы за него играем.
О нет, Бенди in the Ink Machine. И оттуда что-то капает. А еще перевод у того, что там было, там, короче, училка пришла и сказала, типа, вы там своего сына бьете, он такой, типа, не-не-не, потом такой, а и пошло оно все нафиг и застрелился. Сделано. Ну вот мы, в принципе, и прошли игру. Я ни хера не понял, что тут происходит. Только что там какой-то батя, сын, без матери жили, что-то... Ну, можно скипнуть. А, нет, нельзя. Спасибо вам за игру. Это моя первая игра, я надеюсь, вам она понравилась. Да, прикольно. Ну это на этом все, друзья. Мы прошли такой небольшой, ну, такой коротенький, я бы сказал, хоррор. Вроде бы прикольный, и с другой стороны непонятный. Догадки и теории пишите в комментариях. А я пошел, у меня есть дела. Всем пока. This is a platypus.